Доброе утро. Утро хорошее, ночь замечательная. Выспался. Сейчас 8 утра. Сегодня день у нас расписан не по графику, не по обычному. Мы не едем сегодня по 800 тысяч километров. А сегодня мы будем кататься по Доусон-Сити, где делают разные attractions. Одно из них — это Poker Run. Нужно на мотоциклах ехать в какие-то знаменитые точки Доусон-Сити, собирать карты покера. Когда соберешь 5 карт, нужно их дать. Потом лучшая рука выиграет приз. Потом еще какие-то шоу. Так что сегодня целый день у нас будет entertaining. Покажем, постараемся все заснять и с вами поделиться. Я еще взял селфи-стик, чтобы все поняли, что я турист точно. Сейчас мы выехали в город опять. Кофейку попить с утра, потом принять участие в этом Poker Run, про который я уже рассказывал. Вот здесь замечательный парк. Сейчас ищем... Кофе-тайм тут не... Кофе-тайм. Тим Хортонс тут нету, к сожалению. Вот. Человек издевается над моим Тим Хортонсом. Но зато есть какие-то другие магазины, где можно купить кофе. Без него утро никак не начнется, правильно. Сейчас переехали обратно через паром в город. Из хороших новостей. Вон за этими горами вчера было огромное облако дыма. Горела Аляска, и сегодня, по-моему, ее потушили. Так что знаки уже открыты, хайвей открыт. Так что после Арктики мы поедем на Аляску. И есть шансы, что мы там даже проедем. Вот такая апдейт. Пошел искать кофе. Так, кофе, булочка. Счастливый человек. Утро началось. Вот, хочу показать этот город, потому что каждое здание, оно тебя переносит в другой век совершенно. Вот этот корабль кину. И все улицы, все дома, все именно под стиль того времени. Так, мы зашли в маленький такой музей. Хочу показать музей того времени. Вот фотография Харламова с трудом. К истории, и как всегда, наш гид Олег нам сейчас расскажет, кто такой Алекс Макдоналд и почему тут его офис. Если я не ошибаюсь, конечно, я могу ошибаться, по моей памяти, это человек, который заработал денежку все-таки здесь, таки нашел и делал офис. Правильно, один из миллионеров, который сделал проспектор, который сделал деньги на поиске золота. Вот тут можно прочитать. Так, вот тоже маленькая изюминка. Дома, которые, как Олег сказал, поцеловались, обнялись. Этот дом вообще, по-моему, вышел из чата. Но их не ремонтировали и не собираются. Такая легендарная Вестминстер отель. 1898. Внизу таверна. Вот университет. Надо спросить, если мои дети хотят сюда перейти учиться. Как вы уже заметили, я сделал обзор церквей в Саскачеване, украинских. Вот я тут увидел еще одну заброшенку. Это у нас 1901 года Святого Андрея. Ну, внутри там, как вы понимаете, не в лучшем состоянии, поэтому заходить туда не будем. Ну, а так сделаем маленький обзор.
Вот такой монумент истории. Я думаю, это одна из оригинальных во время Gold Rush. Окей. В продолжение обзора церквушек. Это, я думаю, действующая церковь у них. Святого Павла. Очень симпатичная. Ну, чтобы вам дать понять для колорита. Все вот такое вот. Классики жанра. Нужно сделать памятник проспекторам, которые отдали свою жизнь ради opportunity, ради открытия новых границ, ради поиска золота. Вот нашли какое-то очень старое кладбище. 1800 какие-то года. 1903. Конечно, тут все уже потерто, неровно. Все, конечно, падает. Ну, это понятно. По крайней мере, более-менее следят. Особенно там дальше, если вы заметите, вообще какие-то старые-старые такие монументы, которые уже вообще все стерты. Вот. Вообще, во время проспектинга золота на Клондайке очень много погибло людей. Очень типично, что ворон на кладбище. Действительно, тут хозяин. Он, по-моему, размер с меня. И вон еще один черный ворон сел. Олежка, сзади тебя ворон. Да, вот я подошел к этим старым памятникам. 1930-е годы где-то все. Сначала кладбище было основано после Gold Rush. И мы приехали сейчас в музей Джек Лондона. Такой известный писатель, кто не знает. Я сейчас говорю для поколения не своего. В моем поколении, я думаю, все его знают. Он родился ровно 100 лет до меня. 21-year-old Jack London from San Francisco. Приехал сюда. Вот он тут жил, писал свои романы. Прошел через тот пас сумасшедший. Вон, кстати, стоят слуз, видишь? Это слуз, это чем золото прокачивает. Вот как вы видите. Да. Олежка там читает сейчас про него немножко. Он 21 долго был, год. но золото он так и не нашел. Да, провел зиму и лето, вернулся без денег и заболевший домой в Калифорнию летом 1898. Удачная поездка. Просто, короче, убил здоровье свое. Так, у нас открывается выезд. 12 часов. Все собираемся. Едем на первую точку. Все точки, все 5 точек, они находятся на Mining Path, там, где до сих пор еще ищет золото. Так что, думаю, будет очень интересно сделать репортаж на каждую историческую точку, в которую мы поедем. Все, ребята собираются. Это не на скорость, поэтому никто не торопится. Это просто фан. Просто фан для байкеров. Это красавец мотоцикл, это мой, на всякий случай. Но это не, правда, все красавцы. Вот слева все переработанное, как вы видите. Переработанный песок, весь грунт. Это уже за много-много лет, уже тракторами, уже современной техникой. И такое мы будем проезжать очень много раз. Везде видите горы, ровно высыпанные. Как вы понимаете, это все слувинг. Слувинг — это обработка камня в поисках цветных металлов. Вот везде аккуратно лежат кочки. Сейчас я пристану, чтобы было видно. Везде аппаратура. Некоторые с прошлого столетия, как вы заметили сейчас. А некоторые совсем даже современные. У нас есть большая тут колея. Едем спокойненько. Доехали до первой станции. Тут не ошибешься, точно в правильном месте.
Все байкеры здесь. Ну, не все, они приезжают и приезжают. Все, готовимся к второй станции. Вот, кстати, как слуз выглядит настоящий. Это dredge number 4. Вот это большая рука, которая идет налево и направо, поэтому все кучки так сложены аккуратно. Такая огромная махина. Или технология прошлого столетия. Вот второй этап технически более сложен. Ну, все равно очень приятно. Внизу течет река Клондайк. Мы идем вдоль... Фу, комара проглотил. Такое тоже бывает. Вот. Сейчас едем на вторую станцию. Хочу показать немножко дорогу. Главное, направо, чтобы не свалиться. Да, хотел сказать, тут начался какой-то Париж-Дакар вообще. Очень приятно ехать. Кочки, камни, глыбы. Сейчас вот я на ровный участок выехал. Слава богу. Пока камеру включал. Но очень интересная дорога. Красота. Слева опять Аляска горит. И вниз. О, ебать. Поднялись на высокую гору. Ребята подъезжают. Мы стоим. Вот такая красота. Такой вид открывается. Сейчас чуть-чуть поднимемся повыше, и там уже конечная. Вот впереди, как вы видите, опять пожары какие-то. Я так это поразмышлял, подумал, если я сейчас 2 километра ехал на гору, то мне сейчас нужно 2 километра ехать с горы. Но это тоже очень техничная. Дорога была очень технично тяжелая. В некоторых местах опасная. Но все, слава богу. Сейчас спускаться, как говорится, всегда тяжелее, чем подниматься. Так что потихоньку, никуда не спешим. Будем спускаться. Встретимся на третьей станции. Вдоль обрыва, понад берегом, по самому, по краю. Я коней своих нагайкою стигаю, погоняю, что-то воздуху мне мало. Ветер пью, туман глотаю, чую с гибельным восторгом. Пропадаю чуть помедленнее. Склон сейчас градусов, наверное, 10. Дать вам понять. На камере тяжело это увидеть, но это очень интересно. Just down that way? Yeah. Thanks, guys. Ну, уровень сложности трассы там была где-то, я бы сказал, 7 из 10. Сейчас перешла на 5. То есть пока нормально. Но если песок, очень тяжело застревают колеса. И это неприятные моменты, но как бы их прорабатываешь ногами и колесами, и сцеплением. То есть я думаю, будет просто по катушке. А тут серьезная дорога. Радует. Но сейчас полностью песок. Зад мотает, как еб твою мать. Ну, идем. Интересно получается поездка по песку. Вот это чувство совершенно иное, чем по гравию или по бездору. Ну, бездор-то, понятно, кочки, камни, это все трясет, болтает, это нормально. А гравий, он имеет свою специфику, а вот песок, как будто ты на воде. Настолько плавучее состояние заднего колеса, что ты как бы, если попадаешь в большой банк песка, контроль, конечно, теряется, но если ты на ногах едешь, ты можешь это проработать. И как бы не борись против песка, а иди с ним.
И тогда он тебя выведет из каждой кочки. Вот учусь, как еду. А как бы опыт у меня достаточно большой по бездору. Опыт по гравийке тоже огромный. А вот по песку получается что-то новое, интересное. Также хочу заметить, что очень важно быть в хорошей форме, физической форме, чтобы проехать эти... чтобы вообще наслаждаться тем, что я делаю, adventures, потому что сейчас работают все мышцы, я уже еду где-то около часа, и постоянно на ногах, постоянно мышцы работают, постоянно такой фокус. То есть если ты не в форме, то наслаждаться человек, наверное, этим не сможет. Поэтому вот, ребята, занимайтесь здоровым образом жизни. Вот вам еще одна причина для этого. А я пока попробую по песку проехать. Все, вроде выехали из песочной ямы, и опять у нас гравиечка немножко. Можно присесть. Вот я немножко притормозил, хотел запечатлеть, как работает сейчас трактора. Тут внизу стоит, внизу течет Клондайк, река, и со всех сторон, как вы видите, техника, экскаваторы. Все выкапывают, гружают теперь на белазы. Вот слуз стоит огромный. Вот белазы стоят, и уже белазы вывозят на очистку там, где воды больше. Потому что река Клондайк, вот как вы видите, я показываю ее сейчас, воды там не так много и не хватит, чтобы всем не достанется. Так поэтому они сейчас просто достают отсюда почву. Вот такие огромные карьеры. Я уже почти спустился с горы. Вот мы доехали до следующей станции. Тут уже человек 5-6. Такая симпатичная станция. Коллега сидит. Дорога была интересная. Очень-очень. Вы увидите потом. Проедете вместе со мной. Так, вот я приехал на последнюю точку. Во-первых, красота неимоверная. Человек готовится прыгать с парашютом. И вот такой вид открывается с всего города. Сейчас посмотрим, как чувачок будет прыгать. Oleg, my friend, pick a card, any card. King of Hearts. Woo, King of Hearts. It doesn't work, I guess. At Well, all. you got one more chance. I can't figure Yeah, it out. yeah. Yeah, like but your that's shirt. time. Thank you. Yeah. You got time. You got time. King Solomon's Dome is like over there in the smoke. Yeah. Вот такой вид тут красивый. Отсюда люди летают на парашютах. А следующая точка, это 6-я, она бонус. Тут нам дали координаты GPS, и нужно найти. Ну, как бы, если есть GPS, это не так тяжело. Если вы понимаете, где там долгота, где широта и как это работает. Вот я их уже вбил в GPS-ку, и сейчас мы едем туда. Последняя точка. Потом будет розыгрыш вечером, что тоже должно быть очень интересно. Потом будут конкурсы. Я не знаю, если я буду участвовать или нет, просто у меня мотоцикл сильно загружен, и мне тяжело будет делать некоторые там трюки. Хотя я посмотрю, если там какие-то деревянные, совсем как я... Посмотрим. Потом что-то перекусим. И ночью, в 12 ночи, будет сам праздник. Там деталей не знаю, но говорят, нужно в 11:50 там быть. Вот такой день у нас впереди. Сейчас 6 часов по вашему, то есть 3 часа по нашему. Другими словами, у нас еще целый день будет впереди. Это последняя остановка, тут нужно проехать немножко. Если не проедешь, тебя обольют. Меня облили, так как я не знал, что нужно было проехать. Было прикольно. Я вернулся, проехал все равно. Коллега нашли. Вот так. Так мы закончили рейс. Да, карты у меня получились полное говно. У меня получился Ace High. Ну ладно.
Я думаю, тут победители все, потому что такое проехать, это, конечно, это большое удовольствие проехать по горам. Якона на границе с Аляской, на мотоциклах, где полный бездор. Вон, Алешка тоже вроде в хорошем настроении.